Но сколько можно петь про маленькую елочку? Пора придумать новый новогодний хит. Начинай. Росла большая елка, ощерила иголки. Ух, страшновато звучит, Жень. Даже никто не захочет петь такую песню. Сам спою. Пока Женя распевает свой новогодний хит, мы 28 декабря вспомним самые милые, самые добрые новогодние песенки. Еще одна строчка. Зверушкам елка рада, а ну пляшите, гады.